Здравствуйте! Если мы еще не знакомы, то меня зовут Милена и добро пожаловать на мой канал. За окном уже октябрь, точнее уже практически конец октября, и Хэллоуин уже не за горами. Также не зря сегодня я сижу в таком замечательном, прекрасном оранжевом свитере. Как по мне, этот цвет просто олицетворяет осень и, соответственно, также подходит на Хэллоуин. Если вы, как и я, любите украшать свой дом к Хэллоуину, вот примерно в таком плане, как это сделала я, то обязательно оставайтесь со мной и продолжайте смотреть это видео. Я вам покажу несколько невероятно легких и простых DIY, которые сможет повторить каждый, и ваш дом нереально преобразится на Хэллоуин. Итак, поехали! В первую очередь на Пинтересте я выбрала те картинки, которые мне понравились. Я их перерисовала. Если у вас есть черная бумага, можете сразу сделать это на черной бумаге. У меня ее не было, поэтому я решила их окрасить. Окрашиваю с обратной стороны. Так как у меня закончилась гуашь, мне пришлось окрашивать этой краской из баллончика черного цвета. И не забывайте про перчатки. Затем я это все вырезаю и ведьмочку приклеиваю на лист А4 формата по размеру своей рамочки. И также в углу решила добавить немножечко паутины с небольшим маленьким паучком. И теперь нам остается только вставить ее в фоторамку. И первый DIY готов. Для второго DIY нам понадобится вот такая вот сетка. Это строительная сетка. Она у меня уже была в наличии. Я отрезаю хаотичными движениями от нее небольшой квадратик. И теперь нам останется только приклеить наше привидение с помощью горячего клея изнутри. И вот то, что у нас получается. Вот такое вот прикольное, интересное привидение. Для третьего DIY нам понадобится лист А4 формата. Я его разрезала на несколько частей, в зависимости от размера вашей летучей мышки. Также предварительно я уже нарисовала трафарет. И затем нам останется только по нашему шаблону вырезать летучую мышку. И благодаря такому способу у нас получится сразу такое количество летучих мышек, которое нам нужно. И теперь нам останется только их окрасить. Так как гуашь черная у меня закончилась и краска из баллончика у меня тоже закончилась, была только обычная эмаль. Поэтому мне пришлось окрашивать черной эмалью. Но вы можете воспользоваться абсолютно любыми другими красками. И благодаря такой большой кисти еще получается такой интересный эффект. Для следующего DIY нам понадобится кусочек гипсокартона. У меня не было целого, поэтому я сделала из двух кусочков. Окрасила его в черный цвет той же самой эмалью. Чтобы мой декоративный камин смотрелся более натурально, я хочу сделать здесь эффект горящего камина. И также я нарисовала вот такой вот огонь с помощью гуаши. И теперь нам останется это все вырезать и приклеить. И вот, собственно, то, что у нас получилось. Everyone hail to the pumpkin song. In this town, don't we love it now? Everybody's waiting for the next surprise. Round that corner and hiding in the trash can, something's waiting there to pounce, and how you'll scream. This is Halloween. Red and black. It's slutty green. Aren't you scared? Well, that's just fun. Надеюсь, вам понравилось это видео и оно было для вас полезным. И надеюсь, что мои идеи вдохновят вас. Если вы что-то повторите из того, что сделала сегодня я, обязательно отмечайте меня в Инстаграм, и я буду вас лайкать. Поэтому обязательно подписывайтесь на мой Инстаграм. Я там чаще, чем на YouTube. А на этом все. Всем пока-пока.